Снайпер есть? Есть снайпер, Нет. закрываю. Я Вы опять, за 3 раунда взяли, прежде чем... я опять. Давайте видос. Это ебанушка. Начало раунда! Ну ничего. Ну, ничего, Так, страшно. я на вышке. Я ничего. Я им смоки уже Идёшь, кидаю. Справа, три справа, пошли вниз. Блядь, я пизда на них. Я просто мало играю. Открыли. Я с подвала. Помоги, пожалуйста. Я откину флеш, я фул. Ставь. Я фул. Он чуть. Что ты ходишь? Алло, Стара. Один справа. Сайте. На флешке есть. Стой, Лёх, не спеши. Лёг, подходит. Красный. Наверное. Пулю дал точно. Голова. Должен бить. Команда Ёб Альфа твою. победила! А, ну, Начало Да, раунда! он меня хуярит, не знаю, почему нельзя пробежать просто сверху, блядь. я не знаю, как это было. Что-нибудь такое. Еще не лов. Я с полта буду играть на пол. Я рэпл 2 лоу, 3 лоу, значит, 3 лоу, хп. Низ битый за зеленым. Справа, Тёма, справа вышел. Еще наверху. Помощь. Еще, че бы ушел нельзя. Минус 2 лоу. За синим, ой, за зеленым. За зеленого вверх ушел. На эфе вверх. Команда Браво победила! 3 ассиста за раунд сейчас дали. Начало раунда! А, ну, это... Вверх. Ой, низ справа один бежит. За зеленым. Враг убит! На вышке. Выше. А, понял. Да, что это делает, блядь? Смотри какой-то. Он за зеленого кинул. Чтобы бежать, наверное. Пошли проход. Убил его. На нахуй. Бросаю гранату! Давай попробуй не закрыть. Давай, закрывай. Хуйня. Вот, все, весь работает. Инвалид. Вверх. Он лоу. Убийство! Покидаю. Я не понимаю, как он это делает. Не закрыл. А ушел вверх. А он вверх. вверх. Я за ним побежал. Давай зарежу. Тарас. Он низ бежит. Меня доходит, от меня инфу. Стой так, он ушел наверх, вверх ушел. Можешь поджать права. Тарас, выходи, сейчас он выйдет. Не, у тебя не бойся. Бежит вверх. Команда Браво победила! Бля, Лёха,